Садовый камин из натурального камня. Это эффектное и долговечное решение для участка. Он становится центром притяжения для гостей и семьи, создает уютную атмосферу и украшает территорию. Натуральный камень, такой как гранит, песчаник или известняк, не боится влаги, жары и мороза, благодаря чему камин служит десятилетиями без потери внешнего вида. Такой камин вписывается в любой стиль, от деревенского до современного. Камень придает конструкции благородный вид, а природная текстура делает каждое изделие уникальным. Камень отлично сочетается с деревом, металлом и зелеными насаждениями, благодаря чему вокруг камина можно создать настоящую зону отдыха. Садовый камин из камня — это не только элемент ландшафтного дизайна, но и точка уюта, тепла и общения. Он делает участок живым, уютным и привлекательным в любое время года. Камин можно сделать самому или заказать. Важно заранее выбрать камень и рассчитать размеры под участок.